Меня зовут Настя Гетманенко. Сегодня мы проведем занятие креативное, творческое по росписи футболок. Для этого нам понадобятся текстильные маркеры, потому что ими легко писать, они быстро высыхают, они же не растекаются, и ими можно прорисовать тонкие детали. Мы просто привыкли с детства рисовать фломастерами, поэтому это будет несложно сделать любому человеку. Дальше натягиваем, фиксируем нашу футболку. Можно прорисовать сначала карандашом, обозначить какие-то эскизные детали. Это я в детстве говорил трамвай. это ботинок. Три кита. М -м -м -м. Вообще в жизни первый раз нарисовал. Солнышко. Солнце сердечко а? и цветок. Матуси Снежани и тату Антон. Чтобы эту футболку можно было одеть и носить, ее нужно еще правильно зафиксировать. Для этого нужно, чтобы она три дня подсохла. После этого вы ее проглаживаете утюгом с изнанки или же через тонкую ткань. Це мама, это мой братик, а это тату. Я так разумеется, это Арина. Ты сама малювала его, так? Тут написано, мама, я люблю не буду забыть тебя. Люблю тебя. Вот там, ну не у меня стоит. <свят> <свят> Кто бы мне подумал? Звичайно, і у вашої дитини є безліч крилатих фраз. І найулюбленіший комедний афоризм вашої дитини може стати не тільки прикрасою для футболки, але й прикрасою для пачок кіндер-шоколаду. Переходьте на сайт за лінком під відео, беріть участь у конкурсі крилаті фрази, і можливо саме ваша дитина стане найкращим новим обличчям кіндер-шоколаду. Я бажаю щастя вам і вашим дітям.